Что за цвет, что за вкус, никогда я не узнаю, я купил чупа-чупс, открываю, знаю, не прошу, все равно я не открыл, уже пизда летит, мозги себе купил. Хули-пап, хули-там, хули-тут, он открыл чупа-чупс, покорил весь ютуб, научил всех детей чупа-чупсы открывать за секунд, может 6, ну а может быть и 5. За 3, что за вкус.